Ты слышишь это? Это не просто звук, это я. Я стучу в твою душу. Я не ворвусь силы. Я жду, когда ты откроешь, потому что я люблю тебя. Даже тогда, когда ты отвернулся, даже тогда, когда ты проклинал небо, даже тогда, когда ты больше не верил в чудеса. Посмотри на свою жизнь. Ты устал, тебе больно, ты боишься, а я рядом. Не чтобы обвинять, а чтобы восстановить. Я не опоздал. Ты еще можешь все изменить. Открой мне. Прямо сейчас и не завтра, не на следующей неделе. Сейчас. Потому что именно в этот момент решается твоя вечность. Напиши в комментарии: «Я открываю тебе, Иисус». Не забудь поставить лайк и подпишись, чтобы не потерять этот канал